Ой, стучит, стучит, стучит. Кто стучится ко мне? Ну, заходи. Заходи, добро пожаловать. Заходи. Это морковка. Иди-ка поищи. Поищи, поищи. А нету там. А нету там. Усложнили маленько задачу сегодня. Иди, иди, иди сюда. Ну, побегай там, поищи. Побегай. Пошла, там закрытый шкаф-то, да, наверное, в котором у нас семечки и орехи. Давай, давай, побегай. Побегай, пройдись по комнатам, как будто тебе когда-то там ложили. Никогда там не было... Не, в комнатах-то. Иди, иди, иди сюда, иди. Иди сюда, Марусь. Иди сюда, иди. Иди, моя хорошая. Поищи, поищи, поищи. Да, здесь, вот в уголке. Вот, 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 вот. Ну-ка, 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 ну-ка. Ну-ка, никак не сообразит высоко, Сереж не поймет. Ну, здесь угостишь, если что. Ну-ка. Ну, поищи. Да-да-да, поднимай. Во, ой, молодец. Вот так. Усложнили задачу, да. Да ты моя душа. Молодец. Маленькая, брось ее, конечно. Скажи, это для неумех. Маленькая, кто не умеет. Здравствуйте. Чего? Не понравилось там ведро не то, что ли? Побегать надо. Или поиграть хочешь? Вот, выбирай. Выбирай, пожалуйста. Целое ведро уж. Есть из чего выбрать. Ну все, получилось. Сергеева затея получилась. Нашли. Все, кто не может найти, тем сразу даем сами.